Всем привет, мои дорогие друзья, с вами, как всегда, Сайван. Извиняюсь, что не было так долго роликов, просто не хотелось не снимать и контента не было. А, поэтому я решил записать вот нас, ну не знаю, как-то захотелось, попугался. На прошлый выпуск не набрал 10 лайков, неудивительно. А, набрал всего лишь 8, так что я продолжаю снимать без вебки. И <къем> я смог установить русификатор. У меня в настройках не было русского языка, был только английский, польский, еще там много, китайский даже был, а русского не было. Поэтому пришлось установить русификатор. Так, ну наверное, у меня будут субтитры, хотя я не знаю. Ладно, пофигу, давайте нажмем продолжить. Так, пока что у нас идет загрузка. так, извиняюсь, я немножко приболел. FPS у меня сейчас держится где-то на 30, так что игра должна быть как комфортной. Ком комфортной. Ну да, комфортной. Господи, что я говорю? Да ё-моё, да так долго? Хотя, вот, знаете, раньше, вот, кто вот из вас играл в Half-Life, третий, в первый, вот, Half-Life 3, о, Господи, э, во второй Half-Life, там, в первый Half-Life, то вы знаете то, что там была загрузка вообще вот тут дико-дико-дико-дико долгая. То есть я, когда в него играл, э, загрузка, вот, у меня был раньше слабый комп, и у меня загрузка доходила до часу, то есть я просто, я мог налить себе чаек и и просто сидеть и ждать загрузки. Хм. Так, на чем мы остановились? А, ну да, на том то, что взяли карточку. Так здесь я взял батарейку. Не помню. Да, я тут взял батарейку. Так что <coughs> давайте пойдем. Открываем. Блин, с прошлой серии я знаю то, что он тот-то -то -то... фиганек на меня сейчас нападет. Так, блин, немножко лагает. Блин, 11.40-30. Все, окей. Блин, я жду, пока вот этот вот чувачок откроет свое личико. Блин, нет, ну ты, конечно, вообще страшный. Ну, этот просто вдупляет твой невидимый футбол. А ты на меня сейчас нападешь. Ой, да Ненавижу тебя, ненавижу, ненавижу. Стой, стой, типич... В прошлой серии у меня были подсказки. Так, параметры. Вот, видите, я установил русификаторы. Вот теперь у меня есть даже русский. О, круто. Так, стоп. здесь субтитры. Да, есть вибрация геймпада. У меня нету геймпада. Так, сложность нормальная. Кошмарная. Нет, пускай лучше будет нормально. <клёх> так, графика. Блин. Раньше у меня были эти подсказки, ну, то есть, как, например, вот от этого хрена отойти. То есть надо было вертеть вот так вот во все стороны мышкой. Поэтому я, в принципе, так и делал. Так, вот здесь я взял в тот раз документ. Q или E, окей, okay, окей. Okay. Стоп, нам, нам вообще сюда надо. Так, ну да, это эта дверь заперта. Значит, нам все-таки надо возвращаться обратно. Бегаем, возвращаться обратно. А то мало ли за мной еще какая-нибудь хрень пойдет. ⁇ -мо ⁇ Привет, чувак. Надеюсь, ты мне ничего такого не сделаешь, да, плохого? <свист> <свист> эм, стоп.